Молодой человек, это программа «Чайники для чайников». Молодой человек, вы чайник? Вам вопрос, вы чайник? Молодой человек? На чайник. Погнали. Нет, это не я, Молодой человек, вы чайник? Молодой человек. Камеру. Вы чайник? Вы не ответили на мой вопрос, человек. Словой человек, вы чайник? Это программа «Чайник для чайников». Вопрос, вы чайник? Да. Я чай. Вы чайник? Я чай. Хорошо. Ай, блин. Молодой человек, вы чайник? Молодой человек, вы чайник? Вы чайник? Окей. Молодые люди, вы чайники? Нет. Ты? Окей, вы не чайники. Программа «Чайники для чайников» подходит к концу.